Сегодня воскресенье, 8 января 2023 года. И я только что сошел с электрички на станции Яуза в Москве. Здесь будет начинаться пошаговый тайник «Кашель». Погода сегодня морозная, минус 15. Но на фоне вчерашнего и позавчерашнего мороза в минус 23 сейчас куда более гулябельно и, главное, более играбельно в геокэшинг, так как при более слабом морозе девайсы не будут садиться так быстро, особенно если их периодически класть во внутренние карманы. И если слева от рельсов находится, собственно, город, многоэтажки, шум, то справа находится лес. Это часть парка, не то Сокольники, не то Лосиный остров. И в глубине этого парка затерян институт туберкулеза. Именно ему тайник и посвящен. Вот за этими воротами находится первый шаг. Когда-то шагом была вот такая вот красная стрелка, на ней была надпись и цифра. Теперь эта стрелка стала негодная. И теперь новое задание. Вот левее стрелки находится ряд деревьев. Я специально их не снимаю. Надо посчитать их количество. И это будет число А. А теперь надо идти дальше. К главному входу. Вот слева, в глубине леса, находится главное здание института в виде самолета. Здание довоенное, построенное примерно в конце 1920-х годов в стиле конструктивизм. А вот здесь находится главный вход. Близко его снимать не буду, потому что здесь находится следующий шаг. Кое-какие шкафы и кое-какие цифры на них. Ну вот, видно это здание в виде самолета. Но туда мне не надо. Мне надо идти дальше, на следующую точку. А следующим шагом является вот такой вот пятиэтажечный дворик прямо в лесу. Ну вот два дома я вижу. Может быть, их больше. Это дома, разумеется, для работников туберкулезного института. И надо во дворе найти детскую площадку. И на ней указан некий телефон. Последняя цифра этого телефона — это и есть третий шаг, число С. Ну вот она, эта площадка. За спиной у меня табличка с телефонами. Я сфотографировал нужный. А площадка вот с такими вот картинками красивыми. В остальном площадка обыкновенная, типовая. А чуть дальше вон там сгусток деревьев, площадка для влюбленных с туями. Надо посчитать количество туй, это будет D. Поэтому изблизи не снимаю. Посчитал я эти туи. И теперь надо выйти на такую пасторальную площадку во дворе, или что это. Там, короче, есть турник, одним концом приделанный к березе. Он приделан с помощью скобы, в которую вбито n-ное число гвоздей. Вот эти гвозди, это и есть следующий шаг, число Е. И вот где-то вот здесь, на задворках вот этой пятиэтажки, надо искать этот турник. Следующий шаг — лаборатория. Координаты этого шага уже пришлось вычислять. Находится этот шаг не близко. Ну как не близко, дойти можно. Находится в лесу. Ну и там спрятана промежуточная закладка. Фотка в описании. И автор предупреждает, типа, экстремальное место. Смотрите под ноги. С детьми туда не суйтесь, с собаками туда не суйтесь. В темноте без фонаря не суйтесь. Ну, посмотрим. Ну, вот вроде то самое дерево, где находится шаг лаборатория. Но где тут искать, не совсем понятно. Придется везде тыкать. А что касается опасности, тут есть люки. Некоторые закрытые, некоторые открытые. Поэтому ночью сюда лучше не соваться.
В общем, буду обыскивать вот это вот дерево, где там может быть что-то спрятано. Вот оно, это место с фотки. Я вот тут почистил все от снега. Чистил, уже темнеть начало. Но пока не нахожу никаких мест, где может быть закладка. Автор пишет что-то вроде меньше метра над землей. Ну тут чуть меньше метра, но тут дупел как таковых нету. Каких-то рукотворных объектов нету. Так что, наверное, пойду просто домой. А в районе корня дерева я тоже все истыкал, тоже ничего не нашел. Но на фотографии именно вот это вот место. И указано, что все-таки не под деревом, не в земле, а над землей, пусть и меньше метра. Но вот нету, не вижу. Я нашел промежуточную закладку только после звонка предшественнику. Там все настолько замаскировано, что хрен догадаешься. Я 40 минут торчал на этой закладке, замерз, стемнело. И уже затемно нашел, еще минут 10 потратил на определение числа x. Оно там не задано напрямую, а дана задачка. В общем, я вычислил финалку. И теперь иду к ней в темноте. В общем, я вычислил координаты тайника. Там такие сугробы, что нужна совковая лопата. Я пытался палкой шебуршить, но это бесполезно. Вернусь на тайник весной. Координаты известны. А сейчас там делать нечего. Ну вот я подхожу к станции Яуза. Сегодня воскресенье, 26 марта 2023 года. И это поход очередной на тайник Кашель. По сути, остается только добить этот тайник. Координаты известны, место закладки известно. Я там уже был в январе, но тогда был очень глубокий снег. Я приходил туда впоследствии, но все равно было трудно достать. А сейчас весна берет свои права, дождь льет, снег растапливает. Есть шанс тайник найти, наконец. Сажусь на электричку до станции Яуза. Станция Яуза. Осталось пройти вон в тот лес. Вот так вот выглядит весенний лес в конце марта. Снега уже как такового нет. Но вот мокрота есть. Листва слежавшаяся. Дождь весь этот снег, лед растопил. Но насколько будет тайник извлекабелен, это вопросец. Знакомая дорога. Справа вон пятиэтажка, одна из двух для сотрудников Института туберкулеза. А вот эта дорога в январе была вся обледенелая, с жуткими колеями. Идти по ней было очень тяжело. А сейчас вся оттаяла, просто мокрый асфальт. А впрочем, не так уж тут все и оттаяло. А вот так вот выглядит лес в конце марта. Снега практически нет. Так, чуть-чуть совсем. Луж и грязи тоже нет. Есть слежавшаяся листва, но по ней вполне неплохо можно ходить. Ноги не промокают. А вот я подхожу к холмику, на котором находится тайник. Ну, холмик пока еще белый. Снег на нем лежит. Но снега уже мало.
Где тут можно взобраться-то? Ну вот предполагаемое место закладки. В описании написано «господствующая высота». Вот это самая высокая руина из всех. И под ней вот там вот щель. Теоретически тайник находится где-то вот, ну вот здесь. Вот здесь вот и надо, наверное, копошиться. Хотя нет уверенности. Что-то я не прощупываю. Вот кирпич тут, вот кирпич лежит. Я не знаю, за ним или нет, он не шелохнется, вообще не шелохнется. Опа, вот он где. Вот он где. Вот за этой дверкой. А я его искал совсем и не там. Хотя и близко. Сейчас посмотрим, что у нас в тайнике. Эх, дождь идет. Сейчас все измочит. Итак, тайник. Что в нем? Вот, похоже, блокнот и какие-то мелкие штучки плоские вместе с ним. Зеленый чай. Свинка, слепленная из такого хитрого пластилина. Динозавр, стегозавр. Какой-то хрен знает чукча в шубе. Робот чукча. Какие-то рожи суперменские, я в них не разбираюсь. Значок со слоником. Какая-то монетка. Что это такое? Волоколамск. 10 рублей. Ластик. Это что? Это бусины? Бусины. Какая-то деталь от киндера. Я не знаю, что это. Это какая-то, не знаю, птичка. Типа брелок. Спички. Геокэшерские. Блин, сейчас намокнет все. Жесть какая-то. И вот какая-то резиновая бабочка, тоже брелок. Карандаш это не ништяк. Сейчас надо все это дело прикрыть крышкой и отписаться. Вот, я отписался. Сергей Б. Был здесь 26.03.2023 в 16:06. Взял крота, положил прочерк. Вот здесь есть геокрот. И да, вот эта красная упаковка с чаем, это упаковка с блокнотом. А те бумажки, что были вместе с мелкими ништяками, это просто рисуночки. Все, пока блокнот не распух, не разбух, не размок, убираю его обратно. Ну вот, я отмечаю тайник найденным. Найдено. Готово. Вот, я завернул тайник в 2 пакета, драные в хламину. Но заменить нечем, увы. И вот, прячу обратно. Вот сюда. Вот так. Одной рукой тяжеловато. Так, маскировочка. Ну ладно. Вот тайник спрятан. Можно теперь идти на элик. Вот такой туман тут вдруг спустился на землю. Да, дождь, туман. А вот так вот я выгляжу. Специально оделся по походному, чтобы не жалко было копошиться в руинах. Тайничок найден. Я его искал 2,5 месяца. С начала января по конец марта. Эх, правый башмак прохудился, а берцы старенькие уже. Зато, блин, какое удовлетворение. Тайник найден, наконец-то. Ну, а я иду на станцию Яуза. То есть я сейчас сворачиваю вправо. Вот сюда. И осталось только сесть на электричку.